Добро пожаловать на вебинар «20 минут в гостях у Бронхибрата». Бронхибрат – ученый-медведь. Он разбирается в целебных травах и фитониринге. Обожает бронхипред компании Бионорика и другие растительные лекарственные препараты. Помогает лечить детей и взрослых. Любит узнавать новое и делиться знаниями. О чем сегодня узнает Бронхибрат? Добрый день, дорогие коллеги! И сегодня у меня в гостях снова доктор медицинских наук, профессор, врач-пульмонолог Фисенко Оксана Вадимовна. И сегодня я пригласил ее за помощью. У меня заболел друг. Оксана Вадимовна 5-й день болеет, кашляет, не спит. Помогите, пожалуйста. Ой, Бронхибрат, а мы можем послушать, как он кашляет? Много информации дает нам звук кашля. Конечно, я записал. Послушайте. Ну, я думаю, ты согласишься со мной. Это сухой кашель. Сухой, тяжелый. И я сочувствую твоему другу. Я понимаю, что, конечно, с таким кашлем ему тяжело и днем, и, наверное, очень тяжело ночью. Не спит вообще. Бронхибрат, скажи, пожалуйста, а сколько дней болеет твой друг? Болеет дней 5 уже. У него вначале поднялась температура 37,5. Пару дней было, потом снизилась. Вначале насморк был, потом появился кашель сухой. Кто-то из его друзей, окружения заболел аналогичным образом? Есть у кого-то такие же симптомы? Он мне говорил, что у него на работе все кашляют. 2 коллег болеют, на больничном уже. Бронхибрат, ну ты описываешь картину классической острой респираторной вирусной инфекции, ОРВИ, как мы говорим. И я думаю, что кашель обусловлен бронхитом, главным компонентом этой вирусной инфекции. Действительно, кашель является главным симптомом острого бронхита. И симптом тяжелый, симптом, который проявляет себя не только кашлем, но и может одышкой, слабостью, интоксикацией. И я думаю, что нам нужно предпринимать какие-то действия, чтобы помогать твоему другу. Оксана Вадимовна, вы сказали ОРВИ? А что такое ОРВИ? Это как простуда, что ли? Наверное, да. Наверное, самый ближайший синоним – это простуда. Острая респираторная вирусная инфекция. Самая распространенная инфекционное заболевание, с которым сталкивается и взрослый. Доказано, что каждый взрослый человек в течение года переносит до 4 эпизодов ОРВИ. И дети болеют до 10-12 раз в течение года острыми респираторными вирусными инфекциями. Поэтому картина, которую ты описываешь, это классическая картина при большинстве случаев, с которыми мы сталкиваемся на наших приемах. Я уже сказала, основой ОРВИ и причиной кашля является субстрат ОРВИ – это острый бронхит. Острый бронхит, он как-то связан с ОРВИ? Да, ты абсолютно правильно описал. ОРВИ начинается, как правило, с верхних дыхательных путей. Насморк, заложенность носа, слизистые выделения из носа. Но очень быстро, как говорят наши пациенты, процесс опускается, кашель становится продуктивным, мучительным. И бронхит – это, я бы сказала, основа острой респираторной вирусной инфекции. Поэтому, если мы с тобой будем сейчас говорить о том, как обследовать и как лечить твоего друга, то, наверное, мы все-таки делаем акцент на бронхите. А как можно понять, что у него именно бронхит? Вот я знаю, вы всегда носите с собой фонендоскоп. Что можно услышать в эту волшебную трубочку? Ой, какой у тебя правильный подход, Бронхибрат, к обследованию пациента. Мы с тобой собрали жалобы, собрали анамнез. И, конечно, сейчас очень важная информация об аускультации. Давайте поставим запись, что же мы выслушали при аускультации у нашего пациента.
Бронхибрат. Вот эта картина, которую мы слышим, это картина ненормального визикулярного дыхания. Это картина так называемого жесткого дыхания. И она подтверждает нашу с тобой гипотезу о том, что наш друг переносит бронхит. Мы слышим достаточно жесткое дыхание. Мы слышим вдох по силе звука равен выдоху. Поэтому это все свидетельствует о воспалении в бронхиальном дереве. Это говорит о том, что необходимо принимать меры для того, чтобы помогать нашему пациенту. А существуют еще какие-нибудь методы диагностики острого бронхита? Доступные для всех врачей. Бронхибрат, какие ты задаешь хорошие вопросы, актуальные вопросы. Я думаю, что в случае нашего пациента мы можем ограничиться сбором жалоб, анамнеза и данными аускультации. Кстати, в 80% случаев диагноз острого бронхита устанавливается именно на основании этого комплекса – жалобы, анамнез и данные осмотра. В 20% случаев требуется углубленное обследование, когда мы должны подключить лабораторные, функциональные, рентгенологические методы обследования. Да, каждый случай острого бронхита требует исключения какого-то, как мы говорим, альтернативного диагноза. Но случай, который мы сейчас описываем, случай, который представляет твой друг, я думаю, не требует подключения дополнительных методов обследования. Все достаточно понятно. ОРВИ, бронхит. И я думаю, нам стоит обсудить, какие препараты, какие методы лечения использовать, чтобы максимально быстро помочь твоему другу. Оксана Вадимовна, здорово, что мы так быстро поставили ему диагноз и сразу можем назначить лечение. Я слышал, вы говорили, что в основе бронхита лежит воспаление бронхов и инфекция. Это значит, получается, что для того, чтобы помочь моему другу, надо назначить, я думаю, 3 препарата. То, что уменьшит воспаление, поможет бронхам и как-то воздействует на инфекцию. И я что-то слышал про гормоны, что они могут помочь во всех этих 3 случаях. Так ли это на самом деле? Бронхибрат, абсолютно верно. Ты подчеркиваешь, что бронхит – это комплекс различных патологических механизмов, на которые необходимо воздействовать. Это, конечно же, воспаление. Это, конечно, воспаление, которое приводит к образованию мокроты, к образованию кашля, к ухудшению общего состояния, может быть, к одышке. Это, конечно, инфект, возбудитель. Мы уже сказали, что, скорее всего, это вирус. Конечно, это общая реакция. Поэтому острый бронхит – это диагноз, который неоправданно иногда требует назначения многих препаратов. Говоря медицинским языком, полипрагмазия. Врач, видя вот такую симптоматику, иногда стремится назначить много препаратов. На самом деле перечень, который ты озвучил, не обоснован. Давай я попробую ответить, почему мы не назначаем комплекс препаратов в большинстве случаев, которые ты упомянул. Можно? Конечно. Гормоны, препараты с сильным противовоспалительным эффектом, но острый бронхит в подавляющем большинстве случаев это, конечно, не показания для назначения этих гормонов. Причем доказано большими исследованиями, что гормоны не снижают ни выраженность кашля, ни его продолжительность. А вот побочные действия гормонов, конечно, очень серьезные, о них нужно помнить. Поэтому, если у пациента нет сопутствующей бронхиальной астмы, гормоны при остром бронхите, при острой респираторной вирусной инфекции мы не назначаем. Да, конечно. Противокашлевые препараты, препараты, подавляющие кашель. Наш друг предъявляет жалобы на кашель, и первое желание подавить этот симптом. Но это неверно, к сожалению, бронхибрат. Если мы сейчас назначим препараты от кашля, то это грозит нашему другу осложнениями, потому что мокрота будет скапливаться, мокрота не будет выводиться, и это будет создавать как бы неблагоприятный субстрат для присоединения вторичных бактериальных патогенов.
Нет, противокашлевые препараты, и опять же, это доказано большими исследованиями, не сокращают продолжительность и выраженность кашля. Антибактериальные препараты. Дорогой бронхибрат, это серьезная проблема. Необоснованно часто назначаются антибиотики как взрослым, так и детям при симптоматике или при подтвержденном остром бронхите. И необоснованная, или, как мы говорим, нерациональная антибактериальная терапия – это серьезная проблема. И наиболее частым нерациональным назначением антибактериальных препаратов, конечно, является повод острого бронхита или простуды. Поэтому, дорогой бронхибрат, антибактериальные препараты нашему пациенту не показаны. Это не тот препарат, который уменьшит продолжительность или выраженность кашля. Ты абсолютно правильно озвучил препараты, которые могли бы использоваться при остром кашле, при остром бронхите. Но, к сожалению, это, говоря медицинским языком, нерациональный выбор лечения острого бронхита. Давай с тобой подумаем. Наш друг предъявляет жалобы на кашель, дневной, ночной, на симптоматику острой респираторной вирусной инфекции. Поэтому нам нужно назначить препарат эффективный, безопасный, препарат, который доказал эти свойства в больших исследованиях. И я предлагаю назначить препарат растительного происхождения. Как ты смотришь на лекарственные препараты растительного происхождения? Я очень люблю растительные препараты. Я знаю один из таких. Это мой любимый бронхипред. Ведь он же поможет. Я думаю, что поможет, поскольку бронхипред воздействует на основные звенья патогенеза острого бронхита, на основные звенья острого кашля, который мы с тобой договорились, является главным симптомом острого бронхита. Вот этот эффект, ингаляция изнутри, которую проявляет один из главных компонентов бронхипреда, какое растение, ты знаешь? Тимьян, наверное. Совершенно верно. Ведь это же уникальное свойство этого растительного препарата создавать мягкую, нежную ингаляцию изнутри. Таким образом, бронхи, которые мы с тобой слышали, создают жесткое дыхание, которые воспалены, которые вот-вот начнут производить мокроту, и кашель из сухого станет продуктивным, влажным. Вот эти бронхи после приема бронхипреда очень быстро будут становиться более мягкими, более эластичными. И я уверена, что на фоне назначения бронхипреда мы уже на второй-третий день не услышим элементы вот такого жесткого дыхания. Это будет свидетельствовать о том, что мы эффективно купируем проявление бронхита. Ты знаешь, очень важным свойством бронхипреда является и противовоспалительный компонент. Мы же с тобой сегодня уже много раз говорили, острый бронхит – это вирусы. Они являются провокаторами воспаления. Доказано многочисленными интересными исследованиями факт влияния бронхипреда на многочисленные вирусы. Поэтому, я думаю, это очень важная точка приложения. Как тебе кажется? Мне кажется, что да, конечно. Обязательно я все ему это расскажу. И я думал, ему надо назначить кучу всего, как минимум 3 препарата, а получается, можно обойтись одним бронхипредом. Совершенно верно. Самое главное, препарат, который доказал свое противовоспалительное, бронхолитическое, антибактериальное, в какой-то степени противовирусное и, самое главное, мукоактивные свойства в больших клинических исследованиях. Поэтому я думаю, что нашему другу мы назначим этот препарат, и я уверена, что он ему поможет. Спасибо большое, Оксана Вадимовна. Я желаю скорейшего выздоровления твоему другу. Я уверена, что с бронхипредом мы добьемся его в кратчайшие сроки. Спасибо вам большое еще раз.